Возле разрушенного в прошлом месяце российским авиаударом здания местные жители прифронтового поселка Очеретина пилят поврежденные взрывной волной и осколками деревья. Пока нема дождей, сухое дерево. На дрова, на буржуйку. Самовар греет. Купаться, что надо как-то. Все равно уж не будешь так ходить. Буржуйка в основном топится. У нас в подвале он 7-8-9 человек. Ну вот и топим. Оно все равно уже умерло, дерево. Что поделать? То, что уже напилили мужчины, женщины несут домой. В этой пятиэтажке от обстрелов давно нет окон, а в прошлом месяце от попаданий снарядов сгорело несколько квартир. Все, кто остался, живут в подвале. Ну, вы можете по дому судить вообще-то, как мы живем. Весело. Мы уже молимся, чтобы хотя бы подвалы уцелели. Как начинают стрелять, прилеты идут, мы сразу прячемся. Не выходим. Ну как, ну что будет, то будет. Надеемся, что будет все хорошо. Часто прилетать сюда начало после так называемого авдеевского обострения. Вокруг дома одни воронки. Вот здесь один. Вот здесь два. Тут крупно сильно. Вот там один. В этом один. В гараж один. Ну и по заводу много. Ну, самолет были. Очеретина расположена возле оккупированного поселка Красногоровки. Это северный фланг Авдеевского направления. Через поселок проходит так называемая дорога жизни в саму Авдеевку. Когда-то относительно тыловая территория. Но сейчас все изменилось. В Очеретина но, с всех сторон под обстрелами. Распочиная из Красногоровки, да, на, на, на направление Красногоровки, степовое, все достает до Очеретина. Это тяжело його важко назвать потому что оно под постоянным обстрелом, света уже немає. Несмотря на близость к Авдеевке, а значит и к оккупированному Донецку, до полномасштабного вторжения России, Очеретина активно развивалась, говорит глава местной военной администрации Николай Коваленко. С нуля построили современный центр социальных услуг, а также центр безопасности, где базировались полицейские и спасатели. Да, даже не пропрацювали. не ми Мы его... Від открыли в жовтні 21-го року и уже в березне звездля они съехали, потому что тут не можно было уже находиться. А в 2017 году здесь реконструировали самую большую в громаде школу, в которой училось 350 детей. А в позапрошлом году начали ремонтировать бывший дворец культуры. Сейчас все это очень повреждено. Планували робити басейн, Рядом з школи вже у нас був проєкт, і вже були в планах на два роки будівництво басейну реконструкцію. Тобто громада жила таким дуже, дуже активним життям. І це все тепер руйнується. І сьогодні з десяти шкіл вцілілою немає жодне. Тобто пошкоджені вже всі, п'ять вже повністю зруйновані. До вторжения России в Очеретино жили приблизительно 4 тысячи человек. По данным местных властей, сейчас в поселке остаются 647 жителей. После начала российских штурмов на Авдеевском направлении выехали более 100 людей среди которых 15 – это дети. С таких опасных территорий несовершеннолетних эвакуируют принудительно. Глава местной военной администрации уверен, что в будущем люди сюда вернутся. Говорит, здесь будет что отстраивать, а значит будет и работа. Правда, добавляет, все зависит от ВСУ. Я думаю, что мое будущее есть у громады. Когда вернется вся наша территория, работы будет очень много. Тому, а якщо буде робота, то і люди будуть, вони повернуться і будуть працювати. Тобто, люди живуть там, де є робота, не де стоїть будинок або ще щось. А там, де є робота, де є праця, де є заробіток, туди люди їдуть. Олексій Продаєведа, Ніколай Рищенко, і Андрій Устінкін настояще время Україна.